конкурс дети читают стихи. Стихотворение собственного сочинения «Весна». Гоздовская Вероника. Ручьи побежали по склонам, скворечников птицы поют. И от весенней капели души незабудки цветут. Плывут по ручьям веселым бумажные корабли. И манят они нас куда-то с нашей родной земли. А над моими корабликами по небу плывут облака. И манят меня куда-то, куда, я не знаю пока. В небе летают бабочки, чуть ниже летят мотыльки. Ах, какие прекрасные в садах расцветают цветки. Какое чудесное время, время детской мечты. Увидеть какое-то чудо, какое не видел ты. В зеленую хвою одета старая наша сосна. Очень люблю я лето, но все-таки лучше весна.